Вітаємо вас на Дніпропетровському державному в ефірі Час порад. Сьогодні говоримо про фестиваль Стопудівка, а в другій частині нашої програми будемо малювати. Тож дуже багато цікавого ще попереду. Дякую, що ви з нами! Фестиваль Стопудівка сьогодні нам розкажуть Катерина Глотова та Дар'я Батоська. Доброго дня, Дар'я, Ви координатор головної сцени, так? Да. А Катерина в нас координатор ігрової розважальної частини фестивалю. Так, давайте поговоримо про цей дивовижний фестиваль. Розкажіть перш за все, взагалі, що це таке для тих, хто не знає. Ну, стопудовка это прежде всего не название фестиваля, а название творческого хутора, да, мистецкий э, хутер Стопудивка. Он был создан в прошлом году э, молодежной организацией К-12, э, 40 километров под Днепропетровском. Было заброшенное село с географическим названием Раковое, э, в котором практически никто не жил. Там две бабушки, по-моему, остались жить, а все, все остальные люди бросили там свои дома, все село заброшенное было. И вот эта молодежная организация взялась и сделала из заброшенного села яркую такую большую фестивальную площадку, стационарную, где все время круглогодично стоит сцена, бар, всевозможные беседки, пункты там, питьевой воды, души, туалеты, палаточный городок. Расписали все хотынки, которые были за Недбани, расписали петриковкой, выбелили их, сделали их как организаторские пункты. Это все силами волонтеров, да? Да, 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 силы волонтеров и вот организация К-12. Тобто, цей хутір працює цілий рік. Четверка в литку. Теоретически может работать круглогодично. На практике в прошлом году там прошло 4 фестиваля летом. Вот, зимой ничего интересного не придумали, возможно, этой зимой что-то изменится. И вот мы начинаем новый сезон одноименным фестивалем «Сто пудов 2014 Он пройдет с 11 по 13 июля, вот совсем скоро, уже через месяц. Что будет потом? Наверняка будет еще много мероприятий и летом и осенью. Какие мы поговорим, наверное, в каких-то других передачах. Конкретно сейчас про фестиваль, который открывает сезон 2014. есть, То -то зараз еще секрет. Так, что будет? Да. есть, все еще готовится, але вы лишье запрошиваете. Вид да. и все пообачьте. Да, да. Катерина, расскажи нам, пожалуйста, как все створилось? и какую твинекла идея расписать, и за ней, банихатинки, вот, еще было хуторе. Ну, так как это мастерский хутор, то, естественно, украинские принты это однозначно должны, должны были присутствовать. И родилась в этом родилась идея, что вот есть дома, есть площадка, где это реализовать, есть художники в наличии, и вот оно само так по себе родилось, а, сделали тын плетеный организовали возле домиков каждого непосредственно руками волонтеров это вот, все делалось ребята плели ну вот там неимоверная красота вот там отдыхается душой непосредственно и потрапивши туда можно почувствовать себя справ... украинцем так с украинским да. колоритом да конечно что mm -hmm. в этом году еще додалось до колориту Зменового. Мы можем сравнивать конкретно, например, фестиваль и фестиваль, да. Э, будет больше приглашенных звезд музыкальных однозначно, будет больше активностей, то есть если концерты, например, 11 июля в первый день фестиваля, в пятницу начнутся там в 19.00, э, во второй день уже в субботу, там может быть часа в 4 вечера, что делать остальную часть дня? И вот всю остальную часть дня там будет масса всяких интересностей, активностей, э, handmade ярмарка, прокат велосипедов, джамперов, э, будет... Э, там очень известная организация Кава э, будет ставить там слэклайн, балансборды, всевозможные квесты по территории фестиваля, она там дай боже, большая. Вот, помимо полей, там еще отдельно зона палаточного городка, такая в тени разв... увесистых деревьев. Там еще можно спуститься там и к озеру, и к домику организаторов. То есть там большая, очень яркая территория. Вот, все, все конкурсы будут вот там проходить, разбросаны, рассредоточены. И где-то часа в четыре начнется действие уже в районе сцены. Вот скалеровые божевилля И потом Спасибо. концерты, концерты До ночи рок-концерты И где-то с 23.00 А возможно с полуночи Начнется ночь диджеев Тоже кому не спится Часть людей наверняка Отсоединится, как в прошлом году Петь возле костра Там были невероятно массовые Акустические <laughs> песнопения До утра, до рассвета ну, А часть людей, кто любит диджеев Будет под сценой отдыхать Неймовірно цікава програма. Давайте про все по порядку. От перший день, в п'ятницю, що чекає людей? Як взагалі потрапити? От людина хоче потрапити на ваш фестиваль, що їй потрібно зробити? Три варіанти. Якщо у вас є велосипед, присоединяйтесь до організованого велопробігу 11 июля, десь около шести вечора, від ресторану «Поплавок». Там достатньо велика така парковка є, де всім зібратися. с мыслями, силами и стартануть на стопудовку. Второй вариант – можно сесть на фестивальный автобус, они от поплавка будут езжать там в 5, в 6, в 7 часов вечера, смотря когда у вас там заканчивается рабочий день, когда, когда вы решите все свои дела, или своими силами на авто. Там у нас было много таких компаний, которые собираются бусиками, легковушками, все едут на стопудовку, парковка для всех транспортных средств бесплатная на стопудовке, охраняемая там перед входом. Все чудесно. Так что один из трех вариантов наверняка всех удовлетворит. Катерина, а что до того, где могут остановиться люди? Три дня. Так они мают жить там, харчуватися. Какие условия? Это палаточный городок непосредственно. Вот, есть возможность брать палатку в аренду непосредственно на месте проведения фестиваля. У тех, у кого есть возможность, те берут палатки с собой. А вот, ну, по опыту даже собственного, это просто замечательно. В палатке вырваться из города, пожить в палатке, вокруг тебя а, молодежь, а, вот как говорила Даша, костры, акустические вечера, вот, вот ночь диджеев, это новое для стопудовки, ранее этого не проводилось. Мне кажется, тоже будет очень интересно для фестиваля. Непосредственно там организовано как и питание. Вот, поэтому проблем с проживанием абсолютно никаких не будет, полный комплекс удобств. Такой ну, кемпинг нас, своеобразный. Да. С питанием там тоже вы можете два варианта. Либо вы берете свои продукты, ограничений по продуктам именно нет никто на входе ничего забирать не будет. Есть специальные места в палаточном городке, специально, чтобы развели костер, приготовили себе еду. Если неохота тащиться с этим всем, вы, например, там, ни не на машине, не на велике, то полевая кухня около 20 гривен, там первое и второе в прошлом году чудесно все ели, и музыканты, и гости, все было вкусно, отлично. Питьевая вода там бесплатная, там гигантские бочки такие посреди поля ставятся с питьевой привозной водой. Якщо хотите не води, то гігантський такой длинный бар вдоль сцени работает тоже очень, -очень допозна. Все там можна буде найти принципі і питання, яке також турбує наших телеглядачів, де купити квитки, та скільки вони коштують? Ну, ценовая политика, она как бы уже указана и на афишах, и вот ВКонтакте. Э -э, предпродажа действует билетов уже на данный момент. Э -э, первые 300 билетов, которые поступили в продажу, стоят 120 гривен. Дальнейшая предпродажа по 150 гривен. И если вы приедете и на месте захотите купить, то тоже можно будет купить за 180 гривен. Э -э, продаваться билеты будут в трех местах. Э -э в районе центра. Это э, антикафе «Рыба Андрей» угол Плеханова Ленина. Это ресторан «Поплавок», который все знают, да, еще советских времен. Оттуда, собственно, будут стартовать автобусы. И э, угол Карл Маркса Харьковской «Паб Третий Тайм». Там для жителей левого берега удобнее развязка. Вот, в принципе, приходите, покупайте, успеете в первые 300 <laughs> со скидкой. Вы створили такое дивовижное действие. Яка проведена мета цього заходу? Що ви хотіли довести? Що сучасна молодь активна, чи можливо підняти трошечки національну свідомість молоді? Як ви вважаєте? Я так розумію, що. Идея все равно возникла у К-12, да, это в принципе более, у этой организации деятельность не коммерческая, а социальная. Да? Там, если зайти на их сайт К-12 ДПЮА, там перечислены социальные проекты, которые они проводят там, по облагораживанию нашей набережной, там УСББ, да, когда пере людей переводят на кооперативы с, с ЖЕКов. Ну, всевозможные социальные проекты, половина из них там, не связаны никак ни с музыкой, ни с мероприятиями. И все-таки первоначально был посыл показать, что можно восстановить село, что можно привлечь молодежь в село, и что это может быть интересно. Вот. Более того, так как это все делалось на волонтерских началах, там никто не, не получал за это ни зарплату, ничего, то еще и был вот такой месседж, что в наших силах все, и э, хорошо не значит задорого. Вот. То есть... Патриотизм ⁇ самая главная действующая сила в данном случае. То, что проходит в ну, да безусловно, надо чем-то заполнить, образовавшийся да, вот, хутор, стопудовка. Но там нельзя сказать, что это какой-то бизнес-проект, коммерческий проект, что он там должен окупаться определенным образом. Нет, вот появилось место, где это проводить. Спрос рождает предложение, проводим фестивали. Зараз ситуація в Україні досить напружена. Як ви гадаєте, як цей фестиваль допоможе Україні згуртуватися, а молоді ну, все ж таки визначитися з тим, що вони українці, Катерина, як ви гадаєте? В рамках цього фестивалю буде проходити кольорове божевілля, немножечко. І на цьому. В Индии существует праздник холи, праздник, праздник красок. Он проходит ранней весной, где-то в марте месяце, и знаменует переход от зимы к лету, как бы рождение, заново рождается природа. И люди высып, выходят на улицы, высыпают на себя яркие краски. Они все натуральные, такая вот, они мелкодисперсные, рассыпчатые продукт. Вот. И вот в рамках этого фестиваля будет проходить непосредственно и Кольоровый Божевиля это такое, такое же действие, как в Индии, только адаптированное под Украину. Вот. И, э, вот, в колерово, в Украину». Вот. и вот в рамках Кольорового Божевиля пройдет флешмоб Молодь за на Украину. Непосредственно в рамках этого флешмоба Будет чувствоваться единение молодежи, вот, то же, что и желается Украине. Еще очень важный момент, что вот в Индии считается, чем больше краски на тебя высыпали, тем больше добра тебе пожелали. Поэтому этот флешмоб знаменует еще то, что и добра желают Украине. Плюс очень много молодых людей приезжают в стопудовку в вышиванках. Вот это своеобразная патриотичность присутствует вот сам, сам дух патриотичности там витает вот. и а, о том что вот Колярова божевиля, это очень популярно сейчас это популярно в украине это популярно в россии а, это очень часто на музыкальных фестивалях и, и, вводится такой момент а, вот и а, что хочется сказать еще что, вот эта вот краска, да, вот она такая же голубая, как наше голубое небо, такая же желтая, как наши украинские поля пшеницы, да, такая же вот красные цвета, такие же, как поля мака или червона наша колына. То есть, хоть это и праздник индийский, но вот он очень соответствует Украине, украинскому духу. Вот поэтому это тоже частично вот патриотизм поднимает. Традиция, яка перейшла в нашу країну і вже так прижилась, так, і багато молоді да, так, вот же, она... действительно так? прижилась, потому что мы проводили такой фестиваль в прошлом году, и это вызвало не... неимоверный ажиотаж молодежи. Это вот настолько чувствуется свобода, раскрепощение. Ты... Ну вот ты разукрашенный, ты веселый. Есть как бы помимо самих красок, можно будут присутствовать художники, которые будут на теле рисовать украинскую символику. Это и герб, и те же вот орнаменты, орнаменты да, украинские. Да, да. И, вот. Мастеров специально. и как бы непосредственно вот ты, когда находишься в этом всем, ты чувствуешь эту свободу, ты непосредственно и вболеваешь за Украину. Вот. и uh, ты можешь, ты вот сам раскрываешься. Плюс это музыкальный фестиваль, да, вот когда uh, uh, ты слушая музыку, находясь в этом состоянии, ты просто, не знаю, ты взрыв эмоций получаешь. Вот что хотела сказать. Что до музыкального фестиваля, кто в этом уроке будет выступать? Это очень доречное питание, потому что хедлайнерами мы выбрали группы «Антитела» и «Крыхитка». Кто следит за новостями, это группы с самой ярко выраженной активной социальной позицией. Это группы, которые выступали и в теории, и на практике за «Единую Украину». Они были во всех СМИ, во всех интервью, во всех программах, поддерживали вот последние события, которые произошли в Украину, брат за брата, Украина едина, и поэтому они не случайно, вот именно по этому критерию подбирались музыканты, э, которые, ну, никто лучше, чем там группа, наверное, антитела и крыхитка, не поддерживал национальную идею, и на стопудовке все будет пропитано этой национальной идеей, наверняка мы сделаем какие-то бонусы, там на входе, возможно, какие-то подарки для людей, которые приедут с флагами и в вышиванках, наверняка, потому что вся стопудовка Распудовка. Это расписанные хотынки, это да, люди в вышиванках, это деревянные там альтаночки, где можно поесть украинскую еду. То есть все будет в этом духе сто процентов. Антитела это крыхитка будут в первый день, да? Нет, Чисто? во второй день, да. так как первый день это пятница, возможно, по каким-то обстоятельствам не все попадут на фестиваль, но в субботу будут уже все желающие, уже все доедут, доделают свои дела. И вот самый-самый пик людей мы ожидаем в субботу, 12 июля. И вот эти два самых сильных патриотичных хедлайнера будут нас всех радовать. Кто еще будет выступать? Самые-самые известные Днепропетровские группы. Хедлайнер первого дня, 11 июля, группа «Гражданин Топинамбур». Да, это такие старожилы Днепропетровского рока. Уже мало людей найдется, которые никогда не слышали это название. Вот они нас будут радовать, колбасить. Перед ними будет группа Red Wolf. Это еще такие более взрослые, еще более роковые дяди, наверное, самые харизматичные рокеры Днепропетровска их тоже очень многие знают, у них очень большой опыт там выступлений на фестивалях и гастролей по Украине, вот. И в принципе вот все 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 яркие Днепропетровские группы можно будет встретить в первый или во второй день фестиваля. Что планируете на закрытие в неделю? Отдых. Отдых. Практика прошлого года показала, что два дня людям хватает послэмиться перед сценой послушать рок-команды, и третий день уже все либо идут там на реку, либо к озеру, либо отдыхают на травке там, либо в теньке и общаются. Там. Оно все проходит в такой атмосфере, поэтому мы решили уже там и не делать концертов. Но так как там приедет и отдыхать, и выступать очень много. Музикантів, может быть, там будуть какие якісь акустичні, опять же, такі міні-концерти по інтересам. Ну там оставляем оставляємо тринадцяте число на свободу гостей, щоб кожен зміг вже насолодитися відпочинком mm. в повно силу. Які ще особливості плануються, що цікавого буде, що ще чекати від фестивалю, окрім того, що ви вже сказали. Ну, могу сказать точно, что будет очень много людей не из Днепропетровска, потому что уже на данный момент звонят люди такими организованными группами, там из Днепродзержинска, из Павлограда, там из Запорожья, они уже готовы приезжать, вот, пожалуйста, мы заказываем массово билеты, мы успеваем в первые 300 билетов, вот, то есть гостей будет много, не только из Днепропетровской области, будет хендмейд ярмарка мастера там тоже будет не все из Днепропетровска. Э, многие из мастеров приглашенных выразили желание проводить мастер-классы по гончарным изделиям. Привезем Гончарный круг, будет все желающие обучаться, кто не умеет. Э, всевозможные там, опять же, мастера по росписи. Э, там хной будет, да, в индийских мотивах. В украинских мотивах будем рисовать э, гуашь, да, с глицерином. Да, наносится гуаши. на кожу, там не вредно. Все очень... Толерантно и очень красиво в национальном духе, то есть у нас такой отчасти чисто украинский, но видите у нас идеи Индии как-то закрадываются. Это очень популярно сейчас, как вегетарианские стравы, так да, и целом да. культура Индии. Кстати, будет обязательно, про вегетарианцев не забываем, и в прошлом году, и в этом будет еда, еды достаточно и для тех, кто не ест мясо в полевой кухне таких, как, как, ни странно, на стопудовке очень много. Ну, возможно, и не странно, возможно, люди которым близка национальная идея, близка идея любви ко всем на этой земле. Вот как-то так. Как мы видим, вы врахували все побажания, каждый сможет найти то, что пасует саме ему, так, да им панует. Да. Я вам очень благодарю, что вы до нас пришли. На останок нашим глядачам, еще раз заклик до национальной сведомости и, случайно, до ведвидевания вашего фестиваля. Стопудовка, фестиваль, который пройдет с 11 по 13 июля в этом году в мастетском хуторе Стопудовка, 43 километра от Днепропитровска, это географическое название село Раковое. Мы приглашаем всех приезжайте на велосипедах, на собственных авто, на фестивальных автобусах. Будет э, очень много интересных непропетровских и иногородних групп. Э, те, кто вот, можно уже сейчас озвучить, гражданин Топинамбур, Редвульф, Вульф, Кимната Гретхен, э, Масса причин, Крыхитка, э, Антитела. Вот, ночь диджеев от э, известного такого диджейского движения Абстракт Beats. Они вот будут обе ночи всех, всех колбасить. Ну, днепропетровский очень наслухует формация музыкальная. Вот. Очень рады, что они в этом году сотрудничают с нами. Э -э Приезжайте с палатками, с друзьями, с хорошим настроением. Тоже вам дякую, заклик. Так, до відвідування вашого фестивалю. Дякую, що ви були з нами. Дякую, що дивилися. Відвідуйте обов'язково фестиваль. Та не забувайте, що Україна єдина і ми маємо підтримувати це. Зараз для вас сюжет з порадами від нашого стиліста. А потім будемо малювати. Сегодня я расскажу вам, как подготовиться к фотосессии. Фотосессия это интересный захватывающий процесс. Профессиональное оборудование, искусство фотографа, стилиста, визажиста творят чудеса, но иногда сами модели могут усложнить задачу. Сегодня мы поговорим о том, как же нам приготовиться к фотосессии и как получить в фотоки очень красивые снимки. Модели на фотосессию по возможности приходят без макияжа, так как макияж занимает большое количество времени. Разрешено наносите легкий увлажняющий крем и блеск для губ. Если же вы не можете воспользоваться услугами визажиста и на фотосессии вы готовитесь самостоятельно, не забывайте, что когда вы будете делать макияж, обратите внимание на ровный, красивый, здоровый цвет лица. То есть, когда вы будете подбирать тональную основу, обратите внимание на то, чтобы ее цвет совпадал с цветом вашей кожи. Обязательно обратите внимание на то, чтобы шея и лицо не имело границ. Следующее, на что мы обращаем внимание, это на коррекцию бровей. Если коррекция бровей выполнена мастером, преждевременно, да, за 3 дня, за неделю до фотосессии, вам нужно будет только слегка оформить брови. Обычно мы используем карандаш, не забудьте поточить его, потому что именно с помощью хорошо наточенного острого карандаша мы можем выполнить аккуратную, четкую коррекцию бровей, заполняя, имитируя штрихи по росту волосины на брови и заполняя бровь. Макияж для фотосессии больше напоминает вечерний. Вообще вы должны помнить о том, что камера съедает косметику, поэтому макияж ваш будет намного жестче и ярче, чем обычно. Не забывайте о коррекции лица. Обязательно используйте румяна, чтобы вытереть ваши сколы. фотосессии, при макияже избегайте перламутровых теней и блесков, по крайней мере, большое их количество. При макияже губ используйте матовую помаду.